Проверенные народные средства – это незаменимая домашняя помощь при проявлении недугов. Например, всем известный и всеми любимый банан используют в качестве лекарства от простудных заболеваний, а особенно от кашля. Мякоть банана по праву считается настоящим кладезем полезных веществ. В ней содержатся жизненно важные для организма белок, клетчатка, фосфор, магний, калий, кальций, натрий, большое количество витаминов группы В, А, С, Е, ПП, органические кислоты и другие биологически активные микроэлементы. Обладая таким полезным составом, бананы помогают улучшить иммунитет, а значит и остановить проникновение и размножение вирусных инфекций в дыхательных путях. Витамин С в сочетании с другими полезными веществами, входящими в состав банана, чрезвычайно эффективно уничтожает все имеющиеся болезнетворные бактерии и микробы. Лечение народными средствами с бананом нужно начинать при появлении первых симптомов заболевания, чтобы не допустить его развития. Банан гораздо полезнее употреблять в сочетании с другими ингредиентами, которые способны усилить его действие. Предлагаем вам эффективный народный рецепт для лечения кашля. Вам понадобится 1 спелый банан, 2 чайные ложки натурального меда и 2 столовые ложки очищенной воды. Банан мякоть измельчите и залейте водой. Полученную смесь поставьте томить на слабый огонь. Через 10 минут массу нужно снять и добавить мед. Как показывает практика, бананово-медовая смесь избавляет от сухого и влажного кашля, а также от першения в горле всего за 2 дня. Берегите себя и будьте здоровы! Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.